Со страхом Божьим и верою приступите. Благословен гряды во имя Господне, Богословьте и омещено. Участники, молимся, верую в Господи, исповедуя, ко Ты есть воистину Христос, Сын Бога живаго, пресветлый и грешный, спасти от них же первый есть нас. Еще верую, как и сей самое пречистое тело, Твое самое честное кровь, Твое молюсь, угодь, помилуй меня, прости мне вся прегрешение мое, вольно и невольно, словом же дело же, ведение и неведение, исподобнее осужденно причаститься пречистых Твоих таинств, восставление грехов моих и в жизнь вечную. Аминь. Вечерь Твоя тайна, дни, Сыне Божий, причастниками прими, небо врагом тайну повем, не лобзань Тебе на мягкого Иуда, но-ка разбойник исповедуй Тебя. Пойми имя Господа во Царстве Святом, да не в суд или в осуждение будет не причащение причистых Твоих тайн, но во исцеление души и тела. Аминь. Причистое тело и кровь Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа причащается в Нестор. Благословение грехов и моя жизнь вечна. Причисто тело Yeah.
достояние Твое. Присно и во веки веков. Аминь. Да исполнится уста наша во имя Твоего, Господи, яко воспоем славу Твою, яко сподобились и нас причаститеся святым Твоим божественным и смертным и животворящим тайным. Соблюди нас во Твои святыни, весь день поучайтесь о правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Востепенше божественных, святых, пречистых, бессмертных, небесных, животворящих, страшных, крестовых, тайн достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, сохрани вас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. И весь совершен, свят, мирен, взвешен, спасивший сами себе, друг друга весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи, Господи. Яко Ты, се освящение наше, Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Благословляй, благословящий Тебя, Господи, освящай на Тебя уповающие, спаси люди Твои, благослови достояние Твое, исполнение церкви Твоей, сохрани святи любящие благолепие дома Твоего. Ты тех воспасай, божественной силой не остави нас уповающих, на Тебя мир, мирови и Твоему дару церковь, Твоим священникам и всем людям Твоим. Яко всякое и дание благо и всяк дар совершен свыше, и исходя от Тебя, Отца Светлого, Тебе славу и благодарение, и поклонение воссылаем Отцу и Сыну, и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Благослови Господа на всякое время. Похвалится душа моя, да услышит кровцы и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, и вознеси меня вкупе. Взыска Господа и услыша мя, и от всех скорби моих избави мя. Приступите к Нему и просветитеся, за ваши не постыдятся, все нищие воззвай, Господь, услышай, и от всех скорбей его спаси. Облачится ангел Господень от крест боящихся его, и избавит их. Усети и видите, яко благ Господь, блажен муж и же уповает нань. Бойтесь Господа, все святи Его, яко не смешение боящимся Его, Бога тем нищаша и залкаша. Взыскающий режим Господа не лишаться всякого блага. Придите,
чада, послушайте меня, страху Господню научу вас. Свой человек одяй живут, любит не видите благи. Удержи язык твой от зла, и усти твои же не благодести. Уклонись от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени. Очи Господни направленные, и уши его в молитвах. Лице же Господне на творящее злое, еже потребите от земли памяти. Вас ваше праведнее Господь услышай, и от всех скорбей призвари. Близ Господь сокрушенным сердцем, и смиренные духом спасет. Многие скорби праведны, и от всех их избавит я Господь. Храни Господь всяковских, ни едино от них сокрушится. Смех грешников люто, и ненавидящие праведного прегрешат. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешат все уповающие на Него. Благословение Господне на вас, только благодатью и человека любим всегда, ныне присно и во веки веков. Аминь. Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Все из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистая Своей Матери, святых славных и всехвальных апостолов, преподобных богоносных Отец нашей, и же во святых Отца нашего Василия Великого, архиепископа Кесарии Каппадокийске, и святаго преподобного Иоанна Лествичника, и Божией память ныне совершаем, святых праведных, Богу Отец и Акиман и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человека любит. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.